Добрый день, компания Zapkia. Перед нами автомобиль Kia Sportage 3 с двигателем G4 KD. Такого в нашей практике еще не было. Автомобиль привезли с другого сервиса. Разобрав его, тамошние мастера сказали, ну, садиры и чё. Поэтому было принято решение, привезли его к нам. Мы не хвастаемся, просто починим этот мотор. Как видите, сняли голову криво. Просто просим людей, если вы разбираете, то делайте правильно. Напоминаем, чтобы снять головку, нужно было вывесить вот здесь вот подушку, открутить и снять вот эту лобовую крышку вместе с роликами совсем, отсоединить цепи, и только потом можно снять нормально. Здесь вон там нету болтов, непонятно, как они его выкрутили, с этим будем разбираться. Все багажники, все запчасти, точнее, в багажнике. У нас, вот как вы видите, здесь даже при визуальном осмотре видно, что третий, второй цилиндр идут с задирами. Прокручивать не будем, этого вполне достаточно. Сейчас просто снимем мотор, разберем его, дефектуем, покажем сейчас вам секунду запчасти. Вот они лежат, вот они, все лежит в багажнике, в том числе и головка. Ванусы даже на голове, все здесь, болты визуально, вот что-то они все-таки там разбили. Будем пытаться восстановить резьбу и привести машину в нормальное рабочее состояние. Разберем, покажем. Мы с вами достали поршня. Это тот Sportage, что вчера пришел к нам из другого сервиса. Ну, как видите, все стандартно, разорвано. Сейчас покажу вам блок. Просто пока стоим на улице, обдумываем, как жить дальше. Сейчас подойдем к сами с блоком и посмотрим, что с блоком. Колено живо, но вкладыши имеют износ. По-хорошему бы их, конечно, поменять. Сейчас будем узнавать у клиента. Ну что, вот он наш блок. Не знаю, видно вам, не видно. Вот они, задиры погибли. В общем, все стандартно. Вы уже это все 1000 раз видели. Берем и отправляем блок на гильзовку, соберем и потом отдадим владельцу.